you <music> Доброго дня! Мы купили тепловой насос фирмы Реймер. Фирма Реймер называется. Тепловой насос 10DC2 EVI на 220 вольт. В компании SEALS. Вот. Дуже задоволен его работой. Зовнешний блок работает ну, очень скажем тихо дуже тихо вот ночью его не чуты вот на улице минус 10 минус 10 и дуже продуктивно работает тепловой насос так мы под перед установкой подключили мы смонтировали всю систему закачали азот до 37 атмосфер выдержали две сутки на всяк выпадок вот все система держит вот и потом уже мы запустили сделали вакуумацию и запустили фреон так дальше вот это у нас внутренний блок реймер вот все изолировано нигде теплопотерь нема все дуже изолировано вот это у нас буфер нержавеющей стали на 60 литров, это у нас трехходовой клапан, вот расширительный бак, насос циркуляционный фирмы Реймер на 24 вольта, Дуже продуктивный насос, вот это у нас был буф дровяной котел, мы его сейчас не распаливаем. Так, а це у нас бойлер непрямого нагріву 200 літрів з нержавеючої сталі і 3 метра квадратних теплообменників. Вот, Є насос рециркуляція. Ну і таке. Вот. Бойлер настроєний. Температура була на 55 градусів. На 55 градусів а опалення на 45. В кімнаті температура в кімнатах... Комната опалювальна площа до 100 квадратів. Дом 120 допалювальна до 100. До 100 типу, как бы, получается, но ну, змішана система. Система у нас і тепла підлога 37 квадратів і батареї. Вот. І в комнатах температура 23 градуси. Все, чудово працюємо. Мені подобається. Потребляя при минус 10 градусов, здесь в районе 56 кВт за сутки. Вот. То есть мы вкладываемся. Ну, вместе с Солнцем мы вкладываемся солнечными панелями, вкладываемся в 2000 кВт в проект на электрическое опалывание. Это главный приоритет был. Вложиться в 2000 кВт. Вот. И мы вкладываемся в эти 2000 кВт. Все, дякую за просмотр, до побачення.